Сегодня мы чествуем и воздаем дань глубокого уважения заслуженному коллективу нашего округа и нашего края. Юбилей ансамбля «Песни и пляски» – это замечательный праздник многих поколений военных артистов, воинов-дальневосточников, всех жителей Дальнего Востока и города Хабаровска. Летопись ансамбля – частичка истории Краснознаменного Дальневосточного военного округа. Это яркое свидетельство в мирные и военные дни духовного единства армии и народа. Большой, славный путь прошел ансамбль за эти годы. Нынешнее поколение военно-артистов с уважением вспоминает первого художественного руководителя, основателя ансамбля, заслуженного артиста Российской Федерации, члена Союза композиторов СССР, прекрасного музыканта-организатора, подполковника Румянцева. Послевоенные годы ансамбль «Песни и пляски» с гастролями побывал в самых отдаленных гарнизонах дальневосточного региона, от мыса Шмидта до Владивостока, от Курильских островов и Сахалина до Забайкалья. Артистам аплодировали в Москве и на Урале, Измаиле и Одессе, Выборге и Ленинграде, Курске, на стройках Комсомольска на Амуре и Баме. Ансамбль «Песни и пляски» Краснознаменного Дальневосточного военного округа являлся победителем всесоюзных и всероссийских фестивалей и конкурсов, лауреатом движения «Артиада» премии Хабаровского комсомола. Артисты ансамбля своим мастерством дарили радость и зарубежному зрителю. Очень тепло коллектив встречали в Корее, Монголии, Китае, Японии. Необходимо отметить, что все концерты и выступления ансамбля пронизаны патриотизмом, искренней любовью к России и ее армии. Они оставляют глубокий след в сердцах каждого военного и гражданского зрителя. Ансамбль провел на сегодня около 10 тысяч концертов, на котором побывало почти 7 миллионов человек. Сегодня с полной уверенностью говорим, что в Краснознаменном Дальневосточном военном округе прочно занял свое место в общем воинском строю талантливый творческий коллектив, который своими песнями, музыками и танцами прославляет ратный труд воинов-дальневосточников, помогает воспитанию верности военной присяги и своему воинскому долгу, готовности к защите Родины.
Администрация Хабаровского края сердечно поздравляет коллектив. Сидели на поляне, поевы цыгане, сидели на поляне, присадика зелена, смугляночка висела, дождала, думала, думала, подумала, дождала, думала.
nice to have you back where you belong. You're looking so well, Dolly, we can tell. Dolly, you're still glowing, you're still growing, you're still growing strong. It feels better. Swing above the fence, playing one of your own favorite songs from way back when. Your